Я в, общем, в полку был, то есть ставил третьего полка. контрактный. Позывной был Тайсон у меня. как-то я не мог себе выбрать, то есть и мне главный сказал, твой любимый футболист. Я, говорю, я футбол вообще не люблю, я занимался боксом, а бокс очень люблю. ну ты будешь Тайсоном, так оно перекрепилась, так и осталось. И половину, половину оставили в аэропорту, разместили, половину поехали мы в военкомат. то есть тогда еще боев не было, только славенцы. то есть у нас как раз перед этим было Интенсивные занятия называются, то есть период поделяется на пару, вот-вот поделяется, там 4 месяца интенсивных занятий, то есть практически все 4 месяца в поле проводишь. Uh -huh. И мы получилось так, что с интенсива сразу улетели, мы были на полигоне, у нас начались занятия, позвонили ему, вот, собрались с полигона, то есть даже успели домой заехать, кто успел, кто нет, с полигона грязные, там немытые, кто успел что взять по вещам, и нас загрузили вы вывезли, uh -huh. то мы в аэропорт. Мы сидели на посту, что у нас такой пост был. Ну, в плане... Никто не... Может кто-то и рассчитывал то, что они зайдут снова терминала, Но снова терминала у нас пост был такой, что нас там могли пристрелить так без особых. Ну, увидели, доложили, отошли в другое место. Ну, Ночью были переговоры всякие. Ну, вот там часов 12 начался бой. С первого боя, как понеслось у нас, Я не досидел до вывода на третьего полка из аэропорта буквально три дня. Не Я отработал с позиции, ушел в ту позицию. То есть я успел убежать в коридор, танчик танчик Со сколками там побило. Скажем так, одно из самых таких запоминающихся, это, конечно, был первый бой. Считаю, что наш первый бой, он сыграл очень важную роль для всего полка. То есть потом потянулось, нас перед боем осталось 70 человек, хотя было 250. То есть группы разъехались, нас со осталось 70, очень мало, потому что их было около полтыщи. И потом уже полк начали стягивать там, на вертушках, там группы приезжали на автомобилях. Первый бой сыграл для полка очень большую роль, потому что в первом бою у нас не было потерь, у нас было только два раненых, один легко, ну и второй не особо так. Есть, получается, каждый почувствовал, что он ну, не зря вот это все время тренировался, что они что-то могут. Это был такой победный бой, поэтому сыграло очень важную роль.